Здравствуйте, друзья! С вами команда КВН Мой рок н -ролл». Знаете, не успели мы выйти на сцену, а из зала уже поступил вопрос. Связано ли ваше название с творчеством группы Би-2? Но ну нет, в нашем случае «мой» — это глагол. Команда КВН Мой рок н -ролл». Мы за чистый юмор. для начала посмотрим, как глупо советский разведчик спалился в Америке. Эй, Джонни, обещаешь ли ты заняться сексом с Джессикой до выпускного? Слово пионера. Продолжим смешно, а страшно. Киллер разбирает заказы. Так, Леночка, какие там сегодня заказы показывает? У нас сегодня стандартненько вот старшина, угу. теща, да. Сом. Да чё ж все усатые поперли? Вот есть пробка на Саксаганского. Ну, это каждый день заказывают, нормально. Звездные заказы Ирина Аллегрова. Тут время разберется. <slaps> э Майкл Джексон. Халява. <apologize Saucin> <Looking> да, да, -давай, давай, давай сам возьму, посмотрю лучше. Филипп Киркоров. Группа «Комбинация», дуэт «Смеш», это сборник караоке. А, да, это мой точно. Да не, Лена. Что-то не заводят меня эти ролевые ну, игры. Ну, просто... Дорогие друзья, послушайте песню об утрате. Мой дед был Рабинович, И бабка Рабинович, Отец был Рабинович, мать тоже Рабинович, но вчера я был на рынке, купил ведро форели, а дома перевесил сто граммов недостача. Я теряю пор. Даже без него Джастин Бибер принимает роды. Baby, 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 oh. <плодисменты> а у нас неожиданный музыкальный номер. Случай в экспериментальном детском садике имени Ивана Васильевича Садамазова. Здравствуйте, вы директор детского сада? Да, я директор детского сада. Я отец Лебякина. Скажите, почему у моего сына такая низкая успеваемость? Понимаете, у нас только самые проворные дети успевают пообедать. Но вы же обещали нам инновационное воспитание. Ну так и есть. Недавно мы разработали, например, классики, которые принуждают детей по ним прыгать. В смысле? Выложены крапивой. Боже, бред какой. Скажите, а почему моего сына на э, тихом часе связывают ремнями? Это уроки БДСМ. Уроки БДСМ! Боже, он вообще в своем уме! БДСМ это безопасность и дорожная сознательность молодежи. На подушки. Ну допустим, это полезно знать. Но скажите, почему моего сына кормят собачьим кормом? А по вашему каша с комками это лучше. Ладно, тут вы правы. Но все равно назовите мне тут одну детскую причину, по которой я должен оставить своего сына именно в вашем детском саду. Ну смотрите, все наши нянечки, бывшие стриптизерши, но это не делает вам чести. Но они ведут родительские собрания. Это другое дело. А, а конечно. и в конце хотелось бы сказать, у нашей Яночки скоро день рождения. в Из... подарок мы решили заказать голубого британца. Котенка! Элтона Джона! Команда КВН мой рок-н-ролл! У нас тут свой рок-н-ролл!